Каждому, который, против кого я играю. Вообще хотел бы в среднем за... ставить по два шотов в среднем за игру и было бы нормально. У меня нет принципиальных соперников. Я с каждой игре готовлюсь на 100%, и мне нет разницы, там, какое название у команды, и кто там играет, и что. Главное отдаваться 100% на игре, и я не смотрю, там, против кого-то я больше настраиваюсь, а против кого-то я меньше настраиваюсь. Yeah. Раньше волновался, но сейчас это прошло. Последнее мое главное событие в жизни это рождение ребенка. You you okay, Пока еще не думаю. Еще надеюсь, не скоро. Я закончу карьеру и потом я посмотрю. Ну, На У-21, когда мы в Аргентине первое место выиграли, тогда была такая первая сладкая победа. Чемпионат мира был. Мы в Аргентине выиграли. А потом... Потом Еврокап выиграли с этого тоже тогда была очень важная, приятная победа. И хочу отметить еще с Украиной, с Будильником, когда мы в Украине заняли первое место, тоже была сладкая, хорошая победа. Ну, командный, конечно. Командные. Команда пусть займет первое место, и у тебя индивидуальный будет показатель пониже, чем команда будет где-то внизу турнирной таблицы, и у тебя будет индивидуальный показатель очень высокий. Я, я считаю лучше, пусть команда будет выше, но у всех будет средний индивидуальный показатель. Если, может, я хотел, сейчас я об этом не думаю, не знаю. Хотел бы, может, дружескую игру как с кем-нибудь сыграть, это было бы интересно, а там играть это... Ну, конечно, это очень заводит. Видно, что за нас болеют, что мы кому-то важны, что кто-то приходит и отдается, как и мы отдаемся. И очень приятно видеть и слышать, что нас поддерживают, за нас болеют. При Балтике, я думаю, половину все, что я умею, даже, ну, я не знаю, очень много мне дал. При балке я не секрет, что баскетбол это спорт номер один. И там я очень многому научился. Я благодарен в Литве, что и вообще я рад, что у меня так получилось с собой, что я туда попал. И я многому научился. Ну против Майами хит можно. Ну, против любой, любой можно даже сказать. Любой.